Дорогі брати, сестри мої, хочемо засвідчити, що 27 квітня 1979 року в місті Луцьк був на молитві по вулиці Кичкарівській, 32. Кому так, така цифра того будинку. Це була п'ятниця. Я так сидів десь в цьому ряду. Сидів отак і почався призив. Я вийшов на покаяння. І так по милості Божій. Живемо разом, служимо Господу, брат, сестри. І хочу розказати вірш, тільки я трошки, я на пам'ять, я розказую молодим ще. А трошки не було у нас ще тоді збірник, Біблії було, не було, щоб так Біблія була так в тебе, так особисто. А збірники віршів, це взагалі чудо було, щоб десь знайти, то ми їх переписували. Я запам'ятав його зовсім не таким, а це почав читати трошки інші слова, де буде збиватися, то живе цей. Але скажу, вірш Юрій Кушнір, благодарю тебе, Творець. Але захотіло серце розказати вам сьогодні його. Благодарю тебе, Творець, за все обичне, простое, за небо звездное ночное, луны сверкание голубое, за плеск волны, за солнце луч, за пение птиц и гром и стуч, за дождь обильный, ветер буйный, за освежающие струи воды в палящий летний зной, за небо полог голубой и облаков пушистых ставил, за свежий хлеб и чашку чаю, что можем с другом разделить, за детский смех, что наполняет мой дом и душу веселит, за разум мой, хоть не ученый, но чистый, а не помраченный, способный истины твои воспринимать благодарением и силы подкреплять свои, питая их твоим учением. За братьев и сестер по вере, чьих души распахнутые двери, всегда готовы принимать несчастных, горе и делить, и щедрой мерой помощь мерить. Благодарю за Дух Святой, который в жизни наставляет и на колени повергает, и горько плакать заставляет в смирении сердца гордецов. За матерей, за отцов, благодарю, Отец Небесный, за то, что душу новой песней наполнил в юности моей. За то, что в милости своей ты бил меня не так уж много. Жить и в достатке, и в Бога через испытания научил. Всегда во всем мне близок был. Молитву немощным внимая, то обличая, то прощая, не покидал, не уходил. Благодарю за кровь Христову, что за меня с креста текла, за возрождение к жизни новой, за новый путь, за путь суровый, который в жизни ведет меня от зла. За все твои благодарения, ведь мне всего не перечесть, за все, что было и что есть, за все грехи прошу прощения и приношу тебе хваление из уст моих и сердца. Славу, честь. Аминь.